Я нагадую нашим слухачам, що свої запитання до наших гостей можете ставити подзвонивши на студійний номер. Це двадцять два Або пишіть смс на мобільний 095 сімнадцять тридцять В нашій студії вже з'явились наступні гості. Це Олег Золотар і Жанна Іграєва. Я вас вітаю. Здравствуйте. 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 Я думаю, що говорити з музикантами. Даже на початку это довольно беззлоздоч, если мы не чули и не знакомы с их творчеством. Поэтому я вам предлагаю сразу приступить к своей справе. Хорошо, мы начнем с песни, она для нас вообще является традиционной. Мы все начинаем. В принципе, я всегда говорю о том, что нам. С нашими слуш слушателями должно нравиться одно и то же, да? Ну да. Да, ну, вот Олегу как... не очень нравится эта песня, но... Ну, Для да, нет, это наша первая песня, которую мы сыграли. В принципе, мы попробуем. Как дельфины мы уходим в гавани, Ища вторую половину. И сейчас стабильно сильную спину я жду опять. Когда не будем, как они, мы притворяться сильными или бояться быть некрасивыми, а то тоже Я верю, как-нибудь мы перестанем сопляться. Я верю, мне возможно учиться ошибки прошлого. Так несложно, но, пожалуйста, давай сейчас. Размышлять над крышами, как эти голуби открой глаза, я принимаю все теперь, я говорю и смотрю назад, а у меня мурашки, мурашки коже одно и то же. А кто в оригинале спевает песни? Айова. Айова — это любимая исполнительница Олега. О, сейчас том, что... <laughs> вот сейчас, ты не любишь эту песню? Я, я люблю эту песню. Это Жанна так пошутила вначале. Это первая песня, которую мы выучили. Вот. Это, с, с этой песни началась история нашего э, кавер-бенда. Как вы познакомились и, соответственно, начали играть и Ох, это вопрос! Это долгая история, на самом деле. Да, нас, нас связывает очень много и очень длинная история. Да, Начиная на деле, с того, да. что мы ходим в одну церковь, да. учились в одной школе, в Бицей, художественной да. школе, в одной учились. Вот, ну, вы можете э... рассказать историю, у нас есть час. Но, но она, наверное, не такая интересная. Вот я, например, не очень люблю слушать... Э... Как, как собирались группы, да, или коллективы. Наверное, я больше люблю вообще говорить о, о том, что такое коллектив и что он с собой несет. вот. Как бы мы познакомились, у нас очень долгая история. Вы знаете, когда люди знакомы с детства, то им вроде бы рассказать можно много чего, но как бы и нечего, да, Олег? Или... Не, ну есть что рассказать, но... Да, как бы... Добрый, то что на в себе ваш коллектив? Свет. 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 Радость, добро, mm -hmm. смех mm -hmm. и радость мы mm -hmm. приносим mm -hmm. людям. Да, mm -hmm. наверное, мы не умеем как бы высказывать свои чувства и проявлять э, ни в какой степени так хорошо, как в музыке. И вот я говорю, например, про то, когда я пою, я всегда пытаюсь отдаваться на 200%, потому что если меня услышат, э, если услышат то, о чем я говорю э, в песне, то есть тогда меня поймут. А ну, в противном случае, я не знаю каждого, наверное, свой язык любви. Вот, вот такой у нас язык <laughs> любви yeah. с слушателем. Музыка для вас – это захопление, или уже работа? Ну, вот. Хорошо, хороший вопрос. Ну, то есть мы, поскольку мы кавер бенд, то логично догадаться, что музыка для нас является работой. Вот, хотя авторское творчество тоже присутствует и есть авторские песни. Не совместно с Жанной у нас нет, к сожалению, вот. А так у нас есть авторские группы, коллективы, где мы исполняем авторскую музыку. Но, к сожалению, в Украине так сложилось, что тяжело зарабатывать авторским творчеством и для этого нужно очень много вкладывать, вкладывать, вкладывать и денег средств, и таланта, и всего для того, чтобы позже иметь какую-то прибыль и зарабатывать этим, а кавер-бендами можно зарабатывать, и пользуясь случаем. Да, мы хотели бы пригласить, мы, мы обожаем, когда мы работаем, и есть для кого петь, вот. Сегодня мы будем петь в требуйте везде, на таврическом, вот. Было бы здорово петь для людей, когда их много, это самое прекрасное. Но если говорить вообще о заработке, то э, ну, это, наверное, не знаю, как бы для меня это не основной какой-то порыв. Хотя это важно, конечно, безусловно, это важно. Но и, и вот вы спросили, э, что для нас основное. Вот я, например, не могу ну, вам ответить на этот вопрос, потому что первое, что приходит в голову, это то, что я хочу поделиться музыкой. Второе уже, да... Деньги получать за те, що ти любиш і робиш, звичайно, всегда приятно. Я нагадую нашим глядачам, що свої питання ви можете ставити, подзвонивши на студійний номер це 224802, або також можна написати смс на мобільний 095 17 33 895. І в мене тоді питання до Олега, мабуть, бо він кілька разів сказав Ми, ми, ми. В множенні про себе одного. Які в тебе ще проєкти є, крім того, що ти граєш з жанром? О, началось. Началось. Давай тоді коротко. А, ну якщо коротко, якщо тільки коротко. Ну, у мене є проєкт, тобто у нас є група, вона називається Field, і многі Херсонці, я думаю, її знають. Ми граємо такий інді-поп-рок, і... Мы записали один альбом студийный, и в конце февраля мы будем записывать второй студийный альбом. Вот, поэтому ждите релизов там и все такое. Как бы... это коротко. Тогда я вам пропоную сыграть и наступную композицию, чтобы не втомливать наших глядущих в разговоры. Я до тебя. Может, цемосвет. Выбирайте. Повеселее, давай что ли. Совсем люди плакать. Будут. Говорит, говорит каподастер. Давай. Я до тебя. Mm -hmm.

Tjám undir kað távundir, tí miðkóvalsa fodali ví, nú

Do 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 вам еще раз дякую. Олег, тебе эта песня уже больше нравится, чем в Нет. <laughs> это моя, наверное, любимая песня. А вообще Олег часто критикует песни, которые ты выбираешь? Я думаю, что ты их в выбираешь, как вокалистка. Ну, как вам сказать, знаете, вообще дело репертуара, скорее всего, это дело наше совместное, но Олег, конечно, свою ложку Держите. дергтя в мою бочку меда, конечно, кинул, кинул, положил. Я бы не сказал конечно. Ви мріяли стати музикантом з дитинства, це... чи це якось потім поступово прийшло до вас? Ну, я да, почну туди. Ну, <говоря> <говоря> давай. У вас тут буквально скільки? пол, нет, полтора часа, нет. Ну, короче, когда у вас тут археологи были. Вот, а это моя была детская мечта. С шестого класса я хотел быть археологом. Я, короче, когда-то, ну, нам дали книжки, учебники, история, шестой класс, летом нам их выдали, все как положено, синяя такая большая. Вот, и я прочитал ее за лето всю три раза, и потом на уроках истории мне было неинтересно, я выпрыгивал из парты вот так с поднятой рукой, и, и преподаватели ставили мне хорошие оценки. И я так хотел, ну, такая мечта у меня была, копать, а то в земле там искать что-то, короче, находить. Я даже в детстве, в детстве у меня была такая штука, я... Я не знаю, это надо рассказывать, нет? Рассказывать? В рамках позволенного. Ну да, вот в детстве там у нас песочница была, и у меня там, я такой лопаткой копаю, короче, мне кажется, что я там где-то там на другой планете что-то нахожу, там какой-то грунт исследую, его там вложу в баночку, вот, мне это было интересно. Вот, потом где-то в лет 12, я думаю, где-то так, наверное да восьмой класс это примерно был вот у меня был сосед Максим и он ему купили гитару акустическую шестиструнную и он начал играть там ну там такое АМ короче до -E. АМЕ до сих пор это привычка играть вот это везде вот и так и так у меня появилось желание стать музыкантом вот и потом оно так пошло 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 музыкальная школа и, и вот как-то дошло до сегодняшнего дня. Жанна, с Глагом всё понятно, он хотел быть, я думаю, не только археологом и музыкантом, там еще что-то было, судя по всему. Ты хотела с детства быть музыкантом, петь? Вы знаете, наверное, нет. У меня вообще в детстве было какое-то странное ощущение того, что я не знала, кем я хочу быть вообще. и я ходила, мне мама дала музыкальную школу, с которой меня выгнали, потом очень успешно, в общем-то. И потом была такая замечательная женщина, преподавательница моя, Платонова Юлия Владимировна. Она меня нашла, сама нашла, знаете, вот бывает, люди просто ничего не ищут, а их вот их преподносят. Вот она мне как-то преподнесла людям другим, научила петь, и для меня это было вот я, наверное, музыку полюбила вообще благодаря ней. Я не знаю, ничего привлекательного музыки не видела до какого-то особенного дня, и а потом это настолько меня взяло, что что теперь я по-другому не умею. Ну вот так. Вот. Чи у вас люди, какие с музычного света, на которых бы хотелось соревноваться? Это может быть, чьи ваши пчетели, ну кто-то из зі световых зеркал? Нет. Нет, мы, мы как бы... Да как это нет? Ну, я же... Ладно, ну как бы если не считать и у Олега Золотаря, то вообще нет, наверное. Тобто вы все-таки один на одну? Ну да, но вообще в нашей жизни есть более великие ориентиры, и насчет кумиров и всего такого мы как бы... Наверное, мы об этом не задумываемся, потому что этому нет места в нашей жизни. Наскільки, вірніше, дуже часто ми чуємо про те, що у Херсоні, в нашому місті, і в принципі у всіх містах, окрім Києва, для музиканта немає ніяких перспектив. Чи це так? Ну, я не соглашусь, що немає ніяких перспектив. Для хорошого музиканта всегда буде перспектива, чим зайнятися, і як как би, бы, може бути це. Это... не всегда будет там сто на отдачи нужно будет попотеть вначале но если хороший музыкант то я думаю у него будет перспектива и чем заниматься и и в дальнейшем как ему пробиваться все возможно я не не согласен с теми людьми которые говорят что О, вот музыка это гиблое дело даже в херсоне у нас если вот даже взять вот у нас хватает заведений в которых можно играть кавер бендами а это это извините меня но на секундочку то есть если то есть группа хорошо этим занимается, то есть они могут получать, ну, неплохие деньги, вот. И сейчас очень открытые перспективы в Азию ехать, то есть очень достаточно людей, много поехало и работает в Китае музыкантами, то есть и хватает ну, вообще, ну, хватает, короче, где поработать, то есть за границей там круизные лайнеры требуют музыкантов, то есть есть, сейчас тем более тенденция пошла к тому, что, рестораны, там все заведения, они хотят и видеть живую музыку у себя. Поэтому есть где заработать. Плюс сейчас интернет-пространство открыто. Пожалуйста, пишите минуса, продавайте их, iTunes и все. Ну, больше. Я пропоную вам на завершение. Я дуже дякую, что вы до нас сегодня завитали, зіграти еще одну композицию, чтобы мы почули и, снова-таки, насолодились. последний, да, на, рас, рас на расходе. На расходе. Left me down by the broom way in the heart. You must have and I mustn't help, no, my darling. My inheritance. I know why Але я вам дякую, що сьогодні звітали до нашої студії і подарували нам стільки позитиву. Прекрасно, слава Богу. Да. Я вам ще раз дуже дякую. Приходьте ще. На сьогодні це все. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні з нами, останніми, вірніше, нашими гостями, це були Жанна Іграєва і Олег Солотарь, яким я не втомлюся дякувати за їх позитив, за їх щирі посмішки. І на сьогодні час програми Молодіжний квартал. Вичерпаний, зустрінемось наступної середи о 16.15 на телеканалі Скіфія. А я вам бажаю легкої п'ятниці і гарних вихідних. Тож залишайте з нами.